Дождались. С 10 июля строительно-промышленная компания «Темдорстрой» приступила к ремонту дорог в Печоре. Напомним, стоимость заключенного с подрядчиком контракта составляет 105 миллионов 745 тысяч 87 рублей. Согласно контракту, требуется выполнить работы по проезжей части улиц и дорог с учетом существующих перекрестков, уширений, карманов автобусных остановок, а также произвести устройство съездов и заездов на прилегающей территории с согласованием с заказчиком. Перечень улиц, подлежащих ремонту, обсуждался и корректировался неоднократно. По информации, полученной от подрядчика, ремонт будет произведен на следующих улицах. Улица Социалистическая от Космонавтов до Железнодорожной, Железнодорожная от улицы Социалистической до улицы Ленина, а также участки дорог по улицам Ленина, Московская, Школьная, а также дорога на Путеец. Подрядчик перед началом работ согласовывает с заказчиком конкретные участки, подлежащие ремонту на указанных улицах. Гарантийный срок на выполнение этих видов работ установлен в 5 лет, в течение которого подрядчик обязан безвозмездно устранить все выявленные дефекты.